первые дни открытия из покупателей уже выстроилась очередь. В гипермаркете Big Shop представлено более 200 товаров одежды и обуви для всей семьи. Стильные вещи для детей и взрослых по невероятно низким ценам расположились на огромной площади – 3000 квадратных метров. Также в честь открытия магазина на весь ассортимент представлена скидка 50%. Это третий магазин наш по России. Вот сейчас зашли к вам в Сочи. Хотим порадовать вас нашим большим ассортиментом, большими магазинами. Покупатель найдет тут товар на любой вкус. В гипермаркете представлены одежда, обувь, техника для дома, детские игрушки и текстиль. Помимо этого, в честь открытия в гипермаркете устроили розыгрыш бытовой техники. Мы рады приветствовать вас на торжественном розыгрыше призов от магазина Big Shop, посвященного открытию нашего магазина в городе Сочи. Участники конкурса получили фены, электробритвы, пылесосы, напольные весы и множество других подарков. А кому-то достались и суперпризы. Надежда со своими внуками стала обладательницей новой стиральной машины. Убедилась, что честный розыгрыш, никогда не участвовала, первый раз. Вот внуки заставили остаться, мы постояли, думаем, да пойдем домой. Нет, решили остаться. И вот торжественный момент. Нашелся обладатель главного приза – нового холодильника. Я сел в машину, а родители тут стояли. И в конце просто уже мне орут: иди в беги быстрее. Ну, удивлен, потому что первый раз только выигрываю, первый раз. В скором времени гипермаркет Big Shop будет радовать своим ассортиментом и жителей Адлерского района. Магазин откроется по адресу Банановая, 10. А пока товары для всей семьи можно приобрести на улице Краснодонская, 4/1. Елизавета Пушкарева, Андрей Матросов. Время новостей.